Здравствуйте, BMW E90, значит, скрип, о котором я говорил ранее, непонятный звук идет из-под низу, из-под машины, из-под коробки. Вот это у меня поддон подтекает, не обращайте внимания, это я устраню. Вопрос не в этом, вопрос в следующем. Заводи. Вот, когда заводим, ничего. Когда включаем драйв, включи драйв. Включила? Драйв включи, Ир. Ага. А пощелкай селектором. Блин. Короче, нет звука. Выключай.